сегодня с Вьетнамом происходит что-то удивительное. Народа на улице практически нету. И мы идем и наслаждаемся потрясающей природой. Природа во Вьетнаме это нечто. Это такой песок, такая вода. А погода какая приятная. Не душно, главное, тепло, хорошо и свежо. Вообще огонь. Я даже не знаю, как это возможно вообще. Столько нервов нам вытряхнул Вьетнам последние дни. Я, плакала даже, сидела. И сейчас я иду по этой красоте и так наслаждаюсь жизнью. Как же красиво.